І так ми маємо нагоду вітати Олександр Гвоздик, бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні, Василь Ломаченка дворазовий Олімпійський чемпіон з боксу, Олександр Устик Олімпійський чемпіон з боксу, літніх ігор у Лондоні, Володимир Продиус, президент Федерації боксу України. Аліна Шатернікова, чемпіонка світу з боксу серед професіоналів та наш земляк Тарас Шелестюк, бронзовий призер призерпійських ігор у Лондоні. Ми раді вас вітати, панове. Ми е, зустрічаємо вас з радістю, вітаємо вас з перемогами. Але у нас є багато питань е, з приводу того, що відбувалось у Лондоні. Ну і ви розумієте, що хотілося б розмову почати саме з приводу того, ну деякі досягнення маємо. с достижениями, но не так просто... Самое хорошее ощущение от Олимпийских игр. Почему? Потому что там э, мне, э, как бы, так сказать, довелось э, быть в этой команде, которая действительно стала на этих Олимпийских играх номер один. Как бы. И я очень рад, что я именно был в этой команде не просто присутствующим, а именно участником того, чего мы делали, да, то есть это и Василий, и Александр, Тарас, и Дениса, к сожалению, нету по некоторым причинам. То есть вот мы, мы, можно сказать, такую историю сделали небольшую украинского бокса. Действительно так, но именно в том аспекте, скажем так, эти игры, особенно и в засобах массовой информации, поднимались эти вопросы, но их назвали ну, не скандальнейшими олимпийскими играми. Пані Олина Володимир, кто-то из вас надайте, пожалуйста, ласка, ну, свое бачение. Вы понимаете, про что идет мова? Про те коллизии, помилки, как вы их считаете? Вы говорите, темный стол да в Да, да, темный стол Олимпиады, да, еще по там до нашей сборной. Вы знаете, я думаю, что это больше, ну, опять же, такие моменты, я имею в виду субъективные решения судей, они были не только по отношению к Украине. Я думаю, что Средства массовой информации Украины уж слишком это раздули, на самом деле. Да, судейство несправедливое было, есть и будет. И, и поверьте, на уровне Федерации бокса Украины, а президент Федерации бокса Украины является на сегодняшний день членом исполкома АИБА, международ... Мировой ассоциации любительского бокса. Эти вещи будут исправляться, и мы стремимся к тому, чтобы довести боксерское судейство до объективизма. Да, это задача не одного дня, мы понимаем, это прекрасно, но тем не менее работа, работа проводится. Да, да, к сожалению, так сложилось, что на этих Олимпийских играх в поединке Евгения Хитрова. А, Но, ну, опять же, если смотреть по, а, по самому бою, да, была пред, предвзятость в а, окончательном решении по этому поединку. Вот. Но, тем не менее, давайте говорить о том, что успех команды Украины по боксу на сегодняшний день не спорим. Это ребята доказали на чемпионате мира и на Олимпийских играх. Поэтому всегда есть к чему стремиться. Идеального в нашей жизни такого, чтобы все происходило без сучка, без задоринки, не бывает. И мы, по крайней мере, ребята все довольны тем результатом. И я думаю, что Естественно, это, ну, это выступление, это наше детище, но думаю, что вся Украина, люди неравнодушные к спорту, неравнодушные к своим, к своим героям, они оценили это выступление. Все хорошее забывается, остается только все позитивное. Ну и э, место бокса, э, в целом, среди других э, видов спорта. Ну вот вы были только, что, я так понимаю, в СумДУ, да? Вы видели, имели э, возможность видеть наших молодых спортсменов. Какие впечатления? Вы знаете, мы познакомились с ректором, и с и, и со студентами. Очень приятно, что университет ставит в один уровень занятия на парах, да, учеба и спорт, потому что это вещи, по сути, по сути дела, но ну, неразделимы, потому что личность развивается гармонично, получая знания и получая, и получая физическую нагрузку. Поэтому очень приятно, что ректор это понимает и делает это не просто для галочки, а это для молодежи, для для понимания того, что спорт это не просто спорт высших достижений, это просто гармоничное развитие человека. И там, там культивируется не только бокс, другие виды спорта, и это правильно, и это нормально, и мы к этому призываем и агитируем. Поэтому Студенты могут днем утром днем учиться, а вечером есть секции танца, тенниса, футбола, бокса, мини-футбола. То есть сейчас много много направлений в спорте, где ты можешь просто поддерживать хорошую физическую форму и в здоровом теле с здоровый дух. Это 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 было, есть и будет. Ну і після Олімпіади у мене питання до хлопців. В засобах масової інформації є знов інформація про те, що вас ну дуже, дуже віддячили вам, наприклад, тими ж там подарунками. Це правда? Звісно. А саме сталося. От президент федерації зець присутній, да, Ленин Степанович, какби, і в принципі. У нас ну, хорошие автомобили, которые достаточно нормально стоят, как бы мы едем на хороших автомобилях, руководство страны, Николай Янович То есть мы когда пришли на, ну, на прием к нему, да, уже как бы все обещания, которые были по деньгам, да, то есть, все было на карточках и карточки были вручены. То есть по, по отношению к нам, да, то есть когда наша сборная полностью приехала на олимпийскую базу Кончезаску, и когда другие спортсмены приходили на базу, и они, так знаете, с открытыми ртами, с большими глазами смотрели на шесть автомобилей, которые были выстроены там в определенном месте, думали, да, вот это класс, вот, ну, вот это, знаете, как бы, то есть, мы приехали, и ну, сразу все, как бы, то, что обещали, Це як дуже дружня команда, тобто ви маєте певні інформальні стосунки просто як друзі. Це правда, що ви можете поїхати з одного кінця України на інший кінець для того, щоб просто привітати з ним народження? Звісно. а що тут дивитися? Якщо mm -hmm. ми проводимо рімені э, в місті більше, ніж э, жонами, і дітьми. <laughs> тут, ну, ми даже ну, там. Ну, это, это, естественно, мы дружим, мы созваниваемся. Даже, вы знаете, когда мы приезжаем со сборов домой, э, то мы созваниваемся, и слушайте, посмотрите, я, если честно, мне уже дома говорю, все, я уже скучаю, и мне хочется на сбор. То есть, ну, это действительно. Вторая семья, наверное. Кстати, а вот ну, это телевидение, оно по всей Украине или только по сумму? Сейчас жена сидит и смотрит, ага, вот тебе дело лучше. Нет, нет, на самом деле это действительно, вы знаете, мало кто может похвастаться, Ну, понятно, знаете, вот кто-то там, там у меня две семьи, там или три семьи. У меня есть, ну, одна семья, это моя семья, да, и семья вот эта спортивная. Когда как бы я приезжаю на соревнования, ну, на сборы куда-то, то есть я приезжаю действительно вот как как домой, то есть обним обниму, ну, поприветствуемся, то есть знаете, ну, с удовольствием как бы действительно. Почему бы и нет? Если у моего друга день рождения, приехать и поздравить это, то вообще будет только вот не только ему приятно, а и мне просто вот приехать лично, там не позвонить и сказать, а вот так. Вы знаете, я добавлю, что вот в этом, мне кажется, есть уникальность этой команды, потому что даже ни один, по-моему, как командный вид спорта не может похвастаться такими взаимоотношениями в команде. И это тоже есть залог успеха. Хоча це в принципі не командний вид да. спорту, але хто це все зробили, дійсно і команди. Да. Ну і з приводу розвитку боксу в Україні, пане до вас питання. Що нового, mm -hmm. тим більше, що нещодавно, буквально сьогодні, на сайті на офіційному облюблена інформація про дітей боксерів, так? Щось маєте вже якусь команду. Ми давно роздаємо літ спорту. І в нас про це желання сьогодні збільшити. Сегодня у нас 44 тысячи боксеров по Украине. Хотелось бы, чтобы было 88. Может быть, 100 тысяч. Но хотелось бы, конечно, от регионов поддержки. Потому что когда нет с регионов поддержки, нет от руководителей понимания развития спорта в целом, ничего не будет. Как бы мы не популяризировали бы этот вид спорта, как бы мы не говорили бы о целом о спорте, о здоровом образе жизни. Если люди не понимают, что это нужно делать, и с этого нужно начинать, с утра, с детства, ничего не будет. Поэтому мы сегодня здесь, поэтому мы всех призываем к здоровому образу жизни, для того, чтобы все-таки развивался здесь спорт, а мы видим, что за пару лет как бы, здесь э, все-таки время уделяет руководство. Э, мы сегодня были в областной организации. Я скажу честно, приятно было встретиться, было, было приятно увидеть, что действительно люди живут этим. Люди, кроме того, что нужно экономически поддерживать область в целом, еще уделяют внимание, конечно, я скажу, молодежи. Это очень важно. И сегодня дали слово, что до конца этого года спортзал, новый зал бокса будет открыт в городе Сум. Мы, мы, естественно, пообещали, что Федерация бокса Украины всем инвентарем обеспечит этот спортзал. И будет, я думаю, европейский хороший спортзал. Мы обязательно еще сюда приедем. Центр бокса, представляете? Так что... Вы разуму это будет проект, так я и Федерации бокса Украины. Агентство Украинфорума. У меня запытание в первую очередь к хотелось бы не знать подальше вашего... Конечно, Когда э, закончится наш э, такой тур популяризации бокса и в целом спорта, да, мы просто хочется отдохнуть дома, да, набраться сил для новых тренировок, потому что с нового года как бы ну начинаются новые тренировки, а сейчас вот просто мы ездим, разговариваем с журналистами, с детьми, с, со взрослыми, с учениками. І все. Тобто, просто хоч скажу. Анатолій Кравченко, каже Дім Пане Володимире, питання, мабуть, радше до вас, повертаючись до Жені Хитрова, Но у країни забрали ще одну медаль, будемо відверто говорити. Було б не 5, а 6 боксерів з медаллю. Навіть російський коментатор, один із російських, сказав, що навіть Бедербєва так не вбивали в Пекіні, як убивали Хитрова. Все-таки гіркий, але досвід і приклад хитрова. Змінив якусь ситуацію в суддівському корпусі, і чи будуть якісь серйозні зміни в Європейському та світовому аматорському боксі? Дякую. так, Процес самого боя, все видели, все знают, что да, действительно, практически на том, чтобы его повністю в обратную сторону не проиграл. Гвоздик, ввозит, не но... Так сложилось, что да, может быть было бы так, как Баку. Все приехали бы чемпионами. Новые не получилось. Но это, я скажу, как бы нельзя сказать, не получилось. Самое главное, что в целом команда имеет свой дух. Она сама сохранилась, команда. Ребята все как были, так и остались в бою, с желанием победить. Еще раз на Олимпийский. Василий Доноченко стал третий раз Олимпийским чемпионом. Александр Усик стал дважды Олимпийским чемпионом. И это все реально. Они к этому готовы морально и физически. Все остальное, конечно, но это бокс. Потому что молодежь все, все остальное, если не будет оставляться, если будет готовиться. Ну это снова. Это, это я как президент Федерации бокса Украины хотел бы, чтобы они все-таки остались в нашей сборной Украины чтобы все-таки не подтягивали молодежь, чтобы они были лидерами еще лет пять в Украине. Вот. А значит, и бокс будет развиваться и будет снова лучшим в мире. Нам бы этого хотелось бы, чтобы на следующие Олимпийские игры мы точно так же завоевали, завоевали бы общекомбатное место, имели бы минимум 2-3 золотых медали. Это желание и это цели. Писається задачі, все остальное по воле Божьей. Останні питання. Ну, тобі можна я задам, Власне, Василю Ломаченко питання Василю, ти хочеш стати триразовим олімпійським чемпіоном? І питання стосовно складності боїв на цій олімпіаді. Знаєш, дивлячись твої бої здавалося, що тобі потрібно ще боїв десять, аби ти дійсно втомився і показав. Суперник Почетин показал достойную борьбу. Який бой был самый сложный на этой Олимпиаде? Самый сложный бой был полуфинальный с Кубинцем. Потому что, в принципе, достойный сильный боксер. И я думаю, что по уровню нашего полуфинала это должен был быть финал. Так сложилось, что Олимпийские игры теми отличаются, что до финала может дойти не всегда самый сильный. Ну, в принципе, по боям так, а насчет трехкратного олимпийского чемпиона, и, ну, я просто об этом не думаю, и не забиваю себе этим голову. У нас сейчас идет э, мероприятие, популяризация бокса, э, мы как бы заняты этим, постоянно в разъездах, и просто нет времени думать о продолжении какой-то карьеры. И действительно хотелось бы отдохнуть, отключить свой мозг, чтобы он отдохнул, а после этого уже принять правильное решение для себя. Буквально ну, останні. Ага. хотілося б до земля звернутися. Звернутися. Тарасе, скажіть, будь ласка, чи відчуваєш, що є дійсно позитивні зміни для розвитку спорту у нашому регіоні? Чи є якась радість і гордість за рідний край? І, зокрема, чи є перспективи для боксу? Ну, звісно, є радість за досягнуті результати. приятно, как принимали на родине. Сегодня уже говорили, и тренер говорил, что приятная Область приняла очень губернатор, очень много всего. Президент Федерации бокса Украины тоже сделал подарки такие нам очень приятные. Развитие бокса в Сумах и в Сумской области, я думаю, будет очень на хорошем уровне. При том сейчас, вот, как говорили уже раньше, центр бокса будет делаться. Я думаю, что в других регионах тоже открываются залы. Это, конечно, больше знает мой тренер, он больше может рассказать. Но я думаю, что ребята будут подтягиваться, и сейчас 2000 занимаются, дальше будет больше. Владимир Степанович поставил цель 5000, чтобы в нашей области занималось. Так что будем идти к, этому, к, этому, к этой цифре и ходить, наверное, по школам, по вузам, чтобы люди... Подтягивались и как и ребята, так и девчата, потому что женский бокс сейчас тоже включили в олимпийский вид спорта. ну Я думаю, что в Сумах я не последний призер олимпийских игр, что будет дальше, и только выше медали.